Вітаю глядачів телеканалу МТМ. В Ефірі програма Актуальне інтерв'ю 15 лютого. День виводу військ з Афганістану. У цей день спілкуємося і згадуємо ті події. І головне, що спілкуємося із тими людьми, які можуть нам розказати про ту війну. І сьогодні в студії актуального інтерв'ю саме така людина. Учасник бойових дій в Афганістані до того ж, ще й військовий Євген Шац. Вітаю вас. День, отже. Кажуть, війна змінює за годину. Незалежно від того, де вона відбувається, за яких умов історичних у тому числі. Ви, як людина, яка пройшла Афган, можете підтвердити чи навпаки спростувати цю тезу. Да, можу підтвердити. Тут, мабуть, надо говорити о те, що взагалі любая війна етап. то в одной книжці читав, що любая війна это заговор плохих людей проти хороших. Це, навіть действительно так. Но в этой войне, в любой войне, наверное, есть, особенно когда понимаешь, за что идешь, куда идешь, человек открывается очень быстро. За час, за полтора раза, два можно узнать человека, вот уверяю вас, до, до самой дальней глубины его души. Само через то, что он попадает в очень незнакомую, незручную ситуацию? Ну, Рискованно, уж таки, для життя. Да, рискованное. Ну, скажем так, опасность и близость вероятной смерти, простите, очищает от шелухи, и наружу проявляется то, что у него в душе на самом деле есть. Поэтому даже для себя сделал такой, ну, как бы вывод. И пока что он в жизни не подводил. Экстремальная обстановка заставляет человека хорошего стать еще лучше, скажем так, очень хорошим. Человека среднего стать хорошим, человека плохого стремится стать хорошим, и только человека очень плохого делает еще хуже. Вы знаете, проверял неоднократно, но примерно так и есть. Когда вы потрапили до Афгана, вы же уже был досвеченным військовым. Сколько да, вам было лет? Я Каких попал в Афганистан в начале 1985 -го года. Это было уже почти 10 лет моей офицерской службы. В місці своєму училищем 14 звані майора, тільки отримав должности командира батальйону, мотострілкового, піхотного. Що от вразило найбільше? Я ж розумію, що ви були людиною з зовсім іншої країни, з зовсім іншим складом менталітетом, скажімо так, і тут східна країна, зовсім інша релігія, зовсім інша культура. Що вразило найбільше? Чи взагалі це мало значення в той час? Ну, во-первых, та культура, которая нам предстояло увидеть, познать, климат и все остальное, что для нас было нового, для меня особенно новым не было, потому что я из семьи офицера сам, отец мой был военным, и детство мое прошло не только на Волге, где родился, но и Термес, Душамбе, Кушка, и через эту же кушку в полком входили в Афган. Так что это практически одно и то же. И культура, и религия, и все остальное очень сходно. Для вас особый Для меня было понятно. А для тех людей, которые были поручи с вами? Вы, для многих было очень тяжело. Очень тяжело. Например, для прибалтов. Ну, настолько это было. Скажем так, на мой взгляд, это очень субъективно. Славяне как-то лучше и быстрее адаптируются. Да, собственно, все адаптируются, что там говорить. Ну, впечатление даже у того, кто вырос вот, в похожих краях у меня, все равно очень большие, богатые, и удивляло все. И природа, и климат, и животный мир. Несмотря на сложность ситуации многих, мы успевали удивляться чему-то увиденному. Успевали сказать «Ух ты!». Все удивляло, и жизнь, и быт этих людей, и их машины. Ну, много удивляло. Так что посмотреть очень интересно. Одразу після війни і там, у 90-ті, наприклад, да? і от нещодавно тема війни в Афганістану, вона ну ця романтика, можливо, воєнна, і саме цих подій того часу надихає багатьох режисерів, авторів літературних романів на створення певних творчих доробок. Власне, і ви, напевно, ж так само мали можливість оцінити їх враження, які згодом вилилися там на папір чи, наприклад, у кіноплівку Дивилися якісь фільми або читали книги, чи відповідають вони дійсності, чи є правда в усьому тому, що ми сприймаємо зараз не з вуст людей, які там були, а з вуст тих людей, які все це творчо переробили. Ну, мабуть, як і книги, так і фільми всі можливі. Ну, навіть к фільмам і більше відноситься. делить треба. Надо... в среднем на две категории, независимо от того, хорошо сыгранной, плохо сыгранной и так далее. Какая цель ставилась? Если перед создателями фильма ставилась цель действительно показать, как люди жили, воевали там и так далее, то это фильм, даже если он не очень удачно сыгран, хороший. Если же это фильм, который преследует какие-то другие цели, не берусь даже говорить, какие, то этот фильм, по-моему, изначально плохой. Но могу привести пример. Это мои впечатления. Возможно, я и не прав. Был такой фильм «Афганский злом», где в роли советского майора Бандура выступал итальянский киноактер Микеле Плачеда, если не ошибаюсь. Ну и так далее. Хотя там и известные ныне российские актеры, Серебряков и так далее, тоже там играли. Сам по себе фильм с игром очень неплохо. Я его отношу к категории плохих. Это моя точка зрения. Почему? Потому что впечатление такое, что собрали всю, весь негатив, который, да, был в Алгане тоже, что там, он был и в нашей жизни повсеместно всегда есть. Но он там случилось что-то, там случилось что-то через полгода, там еще через там, три месяца и так далее. А в целом, допустим, в каком-то отдельно взятом районе, кусочке территории, там вот это случилось, а дальше все по-другому. А вот эта вся нечисть собрана в одну кучу и выплеснута на экран с тем, чтобы создать у зрителя, по-видимому, впечатление, что вот так все и было. Ну, Это... у вас бывает такое впечатление, вот, когда смотришь фильм, напевно, и сам про себя так, может, даже прищуривши око, скажешь, что вы знаете про те часы? Ну, конечно. Ну, вот, в частности, об этом фильме «Афганский злом» там есть такой момент, когда там, на стенку дома повесили что-то вроде мишени и муху на ниточки возили и с пистолета стреляли наши там. Пьяные полупьяные. У меня был почти точно такой же случай. Мы жили в так называемых модулях ну, бараке, угу. стенка которого состоит из двух листов фанеры, между ними там тоненький лист пенопласта, вот и все. Ну, вдруг ночью что-то, выстрел один-другой, да, еще в подушке моей кровати, что-то там. Пуля коцнула, думаю, что это такое. Сам упал, выпал по Пластунски в коридор, дневальный стоит, как ни в чем не бывало, привыкший к стрельбе. Ему крикнул «Ложись!» и вместе поползли на выход. Оказалось, из соседнего саперного батальона человека 3-4 пьяных прапорщиков на стенку соседнего барака, это нашей как раз, моя комната оказалась, повесили мишеньку и из пистолета стреляли. Просто-напросто. Ну, мы с ними там посмотрим. То есть, такие случаи могли быть, они были. Но вот в том фильме, я пример на нем привожу, может быть, не очень хорошо, что на нем. Наверное, он все-таки чем-то достойный фильм. Ну там собрано все плохое в кучу и выдано, как это единственное, что было. А было не так. Было не так. Больше было, да даже со стороны наших военных по отношению к местному населению, было больше хорошего. Хотя нас убеждает, пытается убедить в обратном. Вот что завжди не доказывают? Вот что, власне, хотелось бы рассказать про те часы больше, как очевидец? Ну, во-первых, сейчас уже спустя год, уже 30 лет прошло, я благодарен судьбе за то, что все-таки побывал там. Хотя, когда сказали полком уходим, идти не хотел. Ну, мне 30 лет, у меня двое маленьких пацанов, ну куда идти? Ну, надо, значит, надо, пошли. Я благодарен судьбе за то, что теперь, за то, что там побывал, за то, что узнал многих людей, в большинстве в своем замечательных людей, в абсолютном большинстве. Со многими теперь поддерживаем контакт, связь. Вот наш разговор в преддверии памятной афганской даты, пользуясь случаем, хотел бы их всех, ну, не знаю, это день памяти скорее, но все-таки поздравить с этим днем и пожелать всем долго быть в строю, чтобы мы могли общаться, быть здравыми и благополучными. И тех, с кем мне довелось быть, и тем, с кем не довелось, это все братья в любом случае. К слову говоря, руководство нашего предприятия просила меня, будешь говорить, ты ж от нас, от всех поздравь. Вот я от руководства Днепровской электроэнергетической системы тоже хочу всех афганцев поздравить. Но дело не в этом. Все равно вспоминается-то хорошее. Что-то человек, прошедший экстремальные условия, не обязательно Афганистан. Он ощущается. Я уже говорил, хороший еще лучше становится и так далее. Так что, по большому счету, лично я благодарен тому времени. А теперь, спустя годы, уже хочешь или не хочешь, как-то так само получается. В то время, когда мы были честными, когда. мы, лучше, мы что? Ну, это само собой, безусловно, это лучше всего, да. Нет, ну тогда не было необходимости, да и возможности хитрить. Не было. А вот та опасность, о которой я говорил, заставляла очищать все свои поступки, действия, мысли от шелухи. Теперь хочешь, не хочешь, по тому времени сверяя свою нынешнюю жизнь. М -М, говорят, что жить прошлым нельзя. Да, нельзя, но помнить надо. Вот я, до речи, хотела спросить про, э, про спілкування уже после войны тут за мирного життя. Э, чи справді війна загартовує и згуртовує І з бойовими товаришами зустрічаєшся значно тепліше, ніж скажімо, із тими людьми, які тебе доля звела, з якими доля тебе звела за мирного життя. Що є певний такий ну, умовний, можливо, такий знак, якщо скажеш, я Афгану, і це одразу якось людину до тебе робить ближчою. Ну, звісно, безусловно. Є якесь певне братство. Всі в тому ж Афганістані були на різних должностях. С разной, честно говоря, степенью участия, там, боевых действий и так далее. Но были. И любой, кто там был, ну, я его воспринимаю как близкого человека, чтобы не сказать там брата, названного. Ну, это я воспринимаю. Больше в основном так. Ну, а как должно быть? Давайте смоделируем ситуацию. Мы пошли куда-то на операцию, Закончились сигареты. Мы друг у друга стреляем, ко мне подходит там боец рядовой. Ничего, что я майор, а он там рядовой, он у меня стреляет. Как правило, сколько сигарет не бери, где-то на средней дистанции они кончаются. А потом я иду стрелять у своих же бойцов. И те, кто у меня стрелял вчера, кажется, заначка есть. И так далее. Мы делили последнюю сигарету, а там это было дорого. Ну, дороже всего были боеприпасы и сигареты а иногда вода, в зависимости от условий на этом же уровне. А уже значительно меньше там различные сухие пайки и все остальное. То есть, когда мы последним делились в условиях, когда не знаем, что будет завтра, а здесь встретившись, ну, конечно, что это, это брат, без вопросов. Сьогодні афганці доволі часто говорять про те, що знову ж таки то пільги відміняють, то, можливо, недостатня кількість тих же пам'ятних знаків чи пам'ятників, чи, можливо, уваги з боку держави чи з боку оточуючих до людей, які пройшли через пекло афганської війни. Як ви вважаєте, чого власне сьогодні не вистачає вам, як людям, які выражил эти часы? Да вы знаете, а ничего не надо. Скажем, ну что у нас не хватает? Общение. Мы люди можем общаться, встречаемся, общаемся. В меру сил, насколько позволяет здоровье, насколько в данный момент позволяет полнота кошелька там и так далее. Это, ничего в этом не надо. Льготы, ну есть льготы. Они особенно ощутимы по оплате коммунальных услуг и так далее. Ну, честно говоря, я вот даже я не знаю тех афганцев, кто бы ходил и где-то выклянчивал какие-то льготы. Не главное это, не главное. Главное, что мы можем встречаться, там, руку друг другу пожать, обняться. Льготы есть хорошо, нету бог с ним. Сравнивать там с американскими льготами не приходится, потому что там несколько раз они выше. Или там с французскими какими-то еще, так по наслышке знаешь. А что касается, у нас они были всегда примерно такими, то есть нормально. Как вы считаете, военный это профессия, или таки покликание? че борг перед государством? Борг, ну, какой долг? Долг перед своей семьей, перед своим домом, перед своей землей имеет каждый мужчина, обязанный защищать кормить эту семью. В этом смысле, да. Перед державой, ну, не знаю, может быть. А что касается профессия или призвания, то да нет, наверное, вряд ли это призвание. Я не знаю таких людей среди военных, особенно вот в академии учился, там были такие головы, мама моя. Ну, я не знаю таких людей, которых вот видно было бы, что на роду написано быть военным. То есть любой из нас мог стать военным, а может быть и врачом, или учителем, или еще кем-то. Ну, а так случилось. И если свое дело делал хорошо, значит хороший военный. Насчет призывания, я думаю, это больше относится к художникам, музыкантам и так далее. Но, тем не менее, это воспринимается а, как нормальность, как данность, что человек выбирает самую военную профессию. Почему вы Ну, Разные случаи были по-разному. Я вот окончил Ленинградское военное училище, Ленинградское высшее общевосковое командное училище. Честно говоря, по окончанию 10 класса я и мысли не было, других куда-то идти. Отец военный всю жизнь служил, прошел финскую войну, отечественную. Я понимал, что я буду военным. Я вырос в военных городках. Для меня это было нормально. Весь вопрос заключался в том, куда, в какое там училище идти. Это не призвание, это просто привычка, скорее всего. Лень мозга что-то другое искать. Может быть так. Для вас эта война сегодня отгукается какими-то э, враженнями, возможно, э, сумом, спогадами, особливыми, возможно, даже и приятными я уже говорил, что все чаще с годами начинаешь сверять свою сегодняшнюю жизнь вот по той, как я понимаю, честной жизни. Сказать, что чем-то откликается, ну, кроме там какой-нибудь хромоты, глухоты или чего-нибудь еще, ну, у каждого по-разному. Я, например, знаю одного афганца, адвоката там, в Запорожье до недавнего времени был, сейчас как-то давно не виделись. Без обеих ног, но сумел окончить высшее учебное заведение, стать адвокатами очень неплохим, и ездить на машине, а ведь все на протезах. Чего уж мне там Бога гневить? Вот кому надо. А Те, кто остался целеньким, как я, там с легкими царапинами и так далее, наверное, грешно там, что оно и кается. И кается тем, что вот где-то мог что-то сделать еще. Ведь каждый раз уходишь на операцию, и у командира болит голова, чтобы не забыть, чтобы успеть предусмотреть и так далее. И это до момента, пока, пока можешь предусмотреть. Когда ты сел на броню и поехали вперед, наступает облегчение, уже ты ничего больше не можешь, вот что мог, ты сделал. А теперь будем пожинать то, что ты там предусмотрел или нет. Какие-то вещи, наверное, можно было предусмотреть, каких-то негативных моментов. Наверное, можно было бы избежать. Приходилось утрачать людей, людей друзей. Да, приходилось. За год в мотострелковом батальоне, которым я командовал, я потерял четверых человек. Ну, при мне троих, а уже после моего отъезда еще один. А потом командовал отдельным разведывательным батальоном другой дивизии, но тоже в Афганистане. Ну и там еще четверых за полгода а вместе с теми, кто был как бы придан, ну не чисто мои подчиненные, там саперы и прочее, то получается семерых. И хотя в сравнении с соседними батальонами и так далее, это значительно меньше, чем у них, но я понимаю, что сравнение неправомерно, потому что в ситуацию такую, в какую попал, допустим, соседний батальон, если бы попал мой, может быть, было бы еще хуже. То есть сравнивать нельзя. Но по большому счету, если, ну не то что гордиться, если быть чем довольным, то, наверное, за Афган можно тем, что по максимуму старались людей своих беречь, и в основном получалось. Не все получилось, но в основном получалось. Ну і напевно, що у цей день і згадуєте тих людей, які залишилися там, на тій землі, і тих, які можливо вже пішли за мирного часу. Ну і звичайно, що із радістю й оптимізмом зустрічаєтеся з побратимами. Чи доводиться зустрічатися саме з тими людьми, з якими були там? Та, звісно, звісно, я скажу із тих, з ким прямо от там був, в місті Запорожі присутствують троє чоловік. Один танкист из нашего полка, впоследствии стал милиционером, нормальный хлопец. Другой был солдатиком у меня в батальоне. И был хулиганом, пока, его, пока я не узнал, что он из Запорожья, как и я. Я его взял к себе, стал в моей тенью ходить. Я оказался классным парнем. Сейчас встречаемся, обнимаемся. Третий был у меня в разведбате танкистом, командир танкового взвода. Володя Малюк. Великолепный парень. Творив чудеса, то, що на танки не нельзя, он діл. Много людей спас. Вот за це йому спасибо. Ну і многим другим. І вже на завершення програми хотілося б ще раз, аби ви, маючи можливість, звернулися до своїх побратимів, звернулися до тих хлопців, які сьогодні і згадують, і підбивають підсумки, напевно підсумовуючи власне і своє життя так само. Зверните иду с побожанием, Спасибо. с поддержкой. Ну, во-первых, я хочу у своих братьев по оружию попросить прощения за то, что я понимаю, что я отчасти, может быть, от их имени тоже выступаю. И если я что-то сказал не так, пусть меня простят, ну, что на душе было. Но с другой стороны, хочу всех поздравить с этим памятным днем. Обязательно вспомним всех. Кто не дошел до этого дня, хочу всем живущим пожелать здравия, пожелать долго быть в строю, желание встречаться не только у памятника на 15 февраля, но и встречаться, общаться, а всем погибшим память. Ну і власне я тільки можу приєднатися до цих слів і тим, хто дивиться нашу програму, побажати дійсно таке здоров'я, витримки. І нехай у нашому житті подій таких буде напевно якомога менше, якомога більше приємних зустрічей. Залишайтеся на телеканалі МТМ. Миру вам всім і злагоди!